Всем привет! Всех приветствую на своем канале. Как у вас дела? Как у вас настроение? Пишите мне в комментарии. Давайте пообсудим наше настроение, наши дела. У нас сегодня погода вроде бы солнечная, солнышко, но холодно. Ночью было 0 градусов, а сейчас пока стоит плюс 7 градусов. Ветра вроде бы нет. Но солнышко, оно то выйдет, то опять уйдет. Поэтому такая у нас сегодня погода. Что я сейчас делаю? Я сейчас на кухне готовлю обед, но готовлю только второе и салат. Первое у нас есть, к чаю у нас есть что. Я вчера вечером пекла пирожки, поэтому у нас еще они есть. Вот. Дальше что я еще хочу, чем заняться? Мне надо белье погладить. И, наверное, я пойду прогуляться. Но не сказать, что прям прогуляться. Пойду в гараж к моим мужчинам. Они там занимаются благоустройством гаража. Там кое-что делают, полки делают, еще что-то там делают. С ними уехал Саша. Ему там не очень весело. Что-то с голоса. Не очень ему там весело. Он уже звонил: мама, я хочу домой. Вот, поэтому я сейчас все это приготовлю и, наверное, пойду его заберу. Гараж у нас, конечно, находится далеко, но я пойду пешком. Ну, мне идти, наверное, километра 3, это точно, а может 4, где-то так. Но мы всегда доходим ровно за час до гаража. Вот, так что пойду прогуляюсь. Ну и это же полезно. Ну и когда буду идти, что-нибудь вам покажу. Ну что, ребята, иду. Все-таки пошла в гараж, потому что, конечно, неохота было идти. Думаю, ну, дома посидеть, да отдохнуть. Потом подумала, нет, ну что дома сидеть? Надо идти прогуляться. Движение – это жизнь, да? Здоровье. И вот я иду на улице. Вроде солнце, как я и говорила, оно то выйдет, то уйдет. И очень сильный ветер, очень сильный, и он очень холодный. Вот. Можно было, конечно, шапку одеть. Но я ее, конечно, взяла с собой. Но иду, вот в капюшончике вот так замоталась. И иду. У нас тут, видите, стройка. У нас все город строит дома. Очень красиво сейчас делают. Красота. Ой. Я уже половина пути прошла. Вот, еще и половина осталась. Ой. Вот, жилой дом строится. Он такой длинный будет. Такие облака интересные. Смотрю, кучерявые. Ой. Сейчас покажу, где я иду. Это у нас такая очень большая стройка идет. Строит это у нас арену Омск. Если кто знает, да? Скоро наша хоккейная команда «Авангард» будет дома. Вот, проводить все матчи. Ой, ветер. Уже идут отделочные работы. Там все. Я потом обойду ее, но все равно обходить, потому что там прохода нет. И покажу вам, как ее уже облагораживают. Там внутренние, внешние работы идут. Вот. Такая она у нас будет очень красивая. Внутри тоже там идет стройка. Я сейчас поверну туда вот налево, потом направо и покажу вам, как она выглядит. Ну, что-то машины разъехались. Обычно здесь идешь, транспорта очень мало. Но сегодня что-то... Вон там и дальше опять едут.
дорогу быстренько перейти. Ой. Ой, что-то уже жарко. Я иду быстрым шагом. Так, мне надо снова перейти. Там опять машина. Ой. Так, Наташа, переходим. Здесь вот тротуарчик маленький. Здесь и пойдем. Вот, там все строится, строится. Очень много здесь новых микрорайонов построено. Ну вот, обошла я. Вот так будет выглядеть наша арена будущая. Вот так вот она выглядит по проекту. Красота. Здесь вот все нагазили землю, песок. Все здесь будут облагораживать. И стройка идет большая. Опять ветер поднялся. Видите, опять солнышко вышло. Вот оно то выйдет. Не стихает. Она вся прям светится. Красота. Физкульт, привет. Вот работа идет. Контора пишет. Рук дадут, а два запишут. Да? О, какой бардак, правда, здесь. Ну, ничего. Все приберется. А ты что стоишь? Иди помогай. Я не понял. Нет? Как я мерил? Ну ладно. Чай пили? Да, я 2 раза пил. Ты 2 раза пил? Да. С пирожками? Да. Май. Один раз просто пил, 2-й раз мне руку ударил. Как выше? Я же мерил. Я тебе